Здравствуйте, дорогие зрители, с вами Елена Зурина. В Верховной Раде 25 апреля 2025 года зарегистрирован законопроект номер 13214. Он называется так. Проект закона про внесение изменений до статьи 28 закона Украины про загальнообовязковое державное пенсионное страхование щодо збільшення размеру минимальной пенсии за веком. В этом законопроекте, в частности, предлагается изменить размер минимальной пенсии до двух прожиточных минимумов для нетрудоспособных лиц. На сегодня минимальный размер пенсии или социальная выплата составляет 2361 гривну. Это размер одного прожиточного минимума для нетрудоспособных лиц. Если примут этот законопроект, то размер минимальной пенсии будет равен двум размерам прожиточных минимумов для нетрудоспособных лиц, а эта сумма будет 4722 гривны. То есть минимальная пенсия должна увеличиться. Когда предполагается увеличение минимальной пенсии, если примут, если примут этот законопроект, и он станет законом. Согласно вот в газете «Дебет» Кредит» от 29 апреля есть небольшая такая заметочка, что с 26 -го года предлагается повысить минимальную пенсию по возрасту. Ну, сам законопроект я вам показала. Как обычно, я оставлю ссылку на него. Вот, кому интересно. Но э, что хочу сказать, что если примут э, этот законопроект, то с 26 -го года будет увеличение минимальной пенсии. Ну, это я открыла по, пояснивальную записку. Завантажиты. И можно вот таким вот образом, видите, рассматривать, что предлагается, как и разъяснение, да? Вот, что мне тут еще хотелось бы заметить. Э, вот прочитаю для тех, кто терпеливый, да, и кому это интересно. Из пояснивальной записки. Прожиточный минимум для особ, которые втратили процессдатность в 2025 году, 2361 гривна, що є недостатнім для забезпечення навіть базових потреб, так? Да? Ну, це, зрозуміло, їжу. Витрат на харчування, ліки, житлово-комунальні послуги. У той же час ціни на основні товари і послуги продовжують зростати. А за офіційними даними ПФУ, на початок 25-го року середній розмір пенсії в Україні становить близько 6341 341 гривна. Но значна частина пенсіонерів отримують мінімальну пенсію, яка дорівнює, аби лише трохи перевищує прожитковий мінімум. І особливо вразлива є категорія пенсіонерів віком від 65 років, які не працюють, але мають необхідний стаж від 35 років чоловіки від 30 років жінки. А також осіб віком від 50 років з повідним стажем. І, зна... І зазначені категорії заслуговують на гідну підтримку від держави. І є тут фінансове економічне обґрунтування. <кху> вот. Время ваше как, не буду тратить на ну, чтение этой всей пенси... э, пояс... пояснивой записки. Да? Вы можете сами ее посмотреть, почитать, кому это интересно. Большое спасибо вам за внимание к каналу. Пишите свои вопросы, пишите комментарии. Всем всего доброго, берегите себя.